Всем привет, ребята, с вами Саня, вы на моем канале. Вот сегодня я, как и обещал, буду вылаживать видео про мою собаку, влог про собаку. Ну только нужно ее найти, она где-то спряталась. Бим, бим, бим! Это видите? Бим! Смотрите, вон. Вот видите? Бим! Бим! Он не бежит. Бим! Бим, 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 бим! Бим, сюда иди! Помните? Все мы играли в «Беги сосиску». Бим! Смотрите, вот мужчина. Бим! Тебя палкой стукнуть? Чего не обзываешься своему хозяину? Коротенько был. Просто... что-то достать. Не знаю. О, Бим, у тебя так голова застрянет. Смотрите. Прям так, вот я еще еду. Так, давайте сейчас вылезем. Это настоящий. Забыл. Я не знаю. На гусеницах он. Гусеница. Прикольно гусеницу ее назвать. И прикольно мы собрали машину гусеницу. Ползет такая по траве. Так, по кустикам. По деревьям. Ой, большая была проблема. Что? Так, было. Комбайны тут. Смотрите, как он выглядит сам. Так, 2 трактора. У нас тут много тракторов. Так, у нас еще ЗИЛ есть. О, Бим наконец вышел. Бим, бим, бим. Бим. Бим, посмотри в камеру смотри. Почему нет? Он почему-то кусается. Все собаки, наверное, кусаются. Наверное, меня не любит. Своего хозяина не любишь. Не любишь своего хозяина. Ну, не знаю. На этом мы с вами прощаемся. Всем до свидули.